дом вообще пипец. Да не жарить. Нет? Говно? Розовое. Розовое. Че, у Юли устрицы вкуснее? Тушеная капуста. У вас. Ризотто с белыми грибами. Нет. Понос какой-то. Может, на работе, да? Нормальная еда. Спасибо. И тут кондейки буквально одну минуту. Рома, там видео, сейчас телефон садится. Держи, дорогая. Ой. Давай, пока мне батарейки не сделал. Я ее туда, она оттуда. Я ее туда, она оттуда. Давай. Но я не хочу. Давай. Помрём. Юль, ты сказал, нет? Давай, пока рано. Какой же хорошо. Ну, почему? А вот знаешь, такими лапками удобно лисичку держать.